Hyundai Solaris, замена задних сайлентблоков задней балки. На первый взгляд многие напишут, что ты их меняешь, тут даже трещин нету. Ребята, тут немножко другая история. Смотрите, отслаивается втулка от самого сайлентблока, от самой резины. Посмотрите, что творится. И начинает скрипеть. Вот в чем проблема этих сайлентблоков. Трещинки есть, да, вот небольшие, но это как бы вообще им еще бегать и бегать. У машины пробег 170 тысяч. Но тут, видите, в другом дело. Вот отслоился. Всем спасибо, кому было полезное видео. Это уже вторая часть этого ролика.